вам, казаки? Люб! Вступая в ряды сибирского казачества, обещаю и клянусь всемогущим Богом перед святым его Евангелием в том, что хочу и должен верно и нелицемерно служить казачеству, не щадя живота своего до последней капли крови, и все к укреплению и процветанию Отечества нашего, по крайнему разумению, силе и возможности исполнять Отечество от его врагов телом и кровью, в поле и крепостях, водою и сухим путем, в баталиях, партиях, осадах, штурмах и в прочих воинских случаях храбро защищать, во всем стараться содействовать, что к верной службе и пользе государства во всяких случаях касаться может, всякую уверенную тайну крепко хранить буду, а предпоставленным надо мною начальником во всем, что в пользе и службе государственной касаться будет, надлежащим образом чинить послушание и все по совести своей исправлять. И для своей гордости, свойства и дружбы, и вражды против службы и присяги не поступать. От команды и знамени, где принадлежу, хотя в поле, обозе или гарнизоне, никогда не отлучаться. Но за иным покажи, следовать буду, как и послушному, храброму и расторопному казаку надлежит. В чем да поможет мне Господь Бог всемогущий в заключении всей клятвы к слову и слова присяги и крест Спасителя моего. Аминь. Где вода? Вода. Колено на левое. Где Максим? Да он убежал. Ну, нож, вон он бежит. Так, по кругу. Иди сюда. Поздравляю, брат. Казачеству, Отечеству, вере православной, брат. Люб ли вам казак? Люб! Носись в честь. Казаки, в колонну, по два!
Знаменная группа вперед. Знаменная группа! Братка, тебе помочь? Пойдем как-то. Тапки, давай!